совхоз построит с горячим чаем леденцы. Братва душевно нам подгонит. Пойдут по кругу стаканы, и кровь начнет стучать в затылок. Душа запросит никотин, а кислорода здесь избыток. А в старики не чай, бродяга, не скучай. Дорога с воли есть, а значит будем есть. А в старики не чай, ты примой угощай. 3 года-то не срок, а жизненный урок. Мозоль, что наболело здесь и давит, не станет лагерь наш пустой. А кто стучал, куда представят, дожди сибирские пойдут, дорогу снова к нам размоет, этапы новые придут, и зона в новостях утонет. А в старики не чай, бродяга, не скучай. Дорога с воли есть, а значит будем есть. А в старики не чай, ты примой угощай. 3 года-то не срок, а жизненный урок. Старики не чай, бродяга, не скучай. Дорога с воли есть, а значит будем есть. А в старики не чай, ты примой угощай. Ну что? Так, загрели мы тут Джекс, да? Да. Как раз написано «Заебись для гриля». Пицца для гриля. Выясним. Я никогда не готовила пиццу на гриле. Батя, ты когда-нибудь пиццу так готовил? Пиццу на гриле нет. Чутка разогреем. Хорошо, поехали. Это нам не надо. Понеслась. Кладем пиццу туда. Крышечки накрыть. Думаю, да. Все, закрыл. Это так интересно. Очень интересно. Пицца на гриле. Джекс, пицца на гриле. Мы вчера одну съели. Ты еще не пробовал? Не. Ох, было так вкусно. Да, как в раю. Бриджит вообще первый раз пробовала эту пиццу. Да ладно. Дженни вообще сказал, что не помнит, чтобы мы ее ели. Да она врет. Я так и сказал. Это все, что мы ели. Еще какие-то тортильи. Ну так и скажи ей. Да, я ей это скажу. Батю как будто бы это оскорбило. Так и есть. Да она врет. Я за раз покупал 2 или 3 пиццы. Понеслась. Давай проверим, как там пицца. Лоурен, дай мне попить. Да, погоди, а что ты нам-то не предложила? Да, Лоурен, что происходит? Она спокойно попивает, а у меня во рту как будто Сахара. Да, я пепси пью. Не открывай Сахару свою. Что это значит? Лоурен! Что это за звук? Я чуть не споткнулся. Все. Эй, пап, сядь на кресло. Чё? Пап! Батя! Господи! Хули! Хули! Сядь на кресло. У меня свое, сама сядь. Ну это же кресло Джек. Не буду я туда садиться, что не видишь, я сижу в своем кресле качалки. Будет же проще готовить. Джем. Оно очень комфортное. Завязывай. Поднимите ему противень.
Не трогай мой противень! Лоурен сейчас поднимет. Почему ты хочешь открыть гриль этой штукой? Не хочу вставать! Я помогу. Дженни, тогда зачем тебе нужно еще одно кресло Джека? Бать, просто забей. Оно же крепкое. Почему сыр пузырится? Когда ты готовишь на гриле пиццу Джека, сиди на кресле Джека. Давай завязывай. Время остановиться. Цени пузырики! Ого, правда пузырится? Некоторые извращенцы вообще прямо их готовят на мангале на углях. На костре? Да, и так тоже. Это реально круто, Майкл! Да, мне нравится. Мне тоже! О, бать, она почти готова. Это так круто! Бать, пусть готовится! Я пытался... Господи, бать! Ты не можешь! А ну, блин, извини меня! О, господи! Почему? Господи! Это должно быть весело! Кто здесь батя? Ну ты, что, нам больше нельзя помочь в готовке? Прикрой линзу. Бридж, ты тут заметил? Лоурен и Дженнифер сидят прямо напротив солнца. Вы знаете, что вы можете передвинуть свои кресла от солнца? Зачем себя мучить? Ой, господи! Посмотри на Дженнифер, почему? Ой, я думаю, она уже готова. Надо вытащить! О, понеслась. Это так круто! Вот она, ребята. На гриле. Джек's Pizza. Выглядит вкусно. Поехали. Я в предвкушении. Когда мы были маленькие, батя брал пиццу и рвал ее просто руками. Не было у меня этой! Помнишь это, Дженни? Он пытался ее рвать на ровные треугольники, но это не помогало. Он обрезал свои пальцы. Да, такой... Руки убрал, это мое! Что? Это пицца моя! Ладно. Видишь? Слишком горячая. Это твое! Я возьму ее. Наслаждайся! Ладно. Снимай. Хорошо, поехали. Это... Горячо! Горячо! Это вкусно! Это пицца со вкусом барбекю. Ты серьезно? Да. Врешь. Нет. Не как барбекю соус. Ну, похоже. Да. Как будто бы ты готовишь бургер на гриле. Барбекю. Так, надо еще чутка укусить. Это очень вкусно. Я хочу тоже попробовать. Смотри, какая корочка. Горячо. Не смотри. Я думаю, я подожду. Нам всем надо подождать, но я не могу. Горячо! Ты в норме? Я не такой тупой. Мои губы. Зачем? Майкл, пусть она остынет. Не делай этого, батя. Слишком горячая, чтобы есть. Пожалуйста, не надо. Но он ее любит и ненавидит в одно время. Ты забыл, что у тебя нет зубов? Ну да, нет зубов. Да, просто горячий жевал деснами. Мои десны! О, господи! Так, Майкл! Я не шучу. Подуй на нее! Серьезно, это вкусно. Только что закончили готовить пиццу на гриле. Теперь домой иди. Что? Домой вали. Почему? Мы закончили, тебе надо идти. Что? Я хотел остаться чутка. Больше нечего делать. Тебе пора. Как это нечего? Ну нечего. А что еще делать? Вы что, будете марки раскладывать? Ой, а помнишь, ты хотел мне показать, как ты играешь в пятницу 13-е? Твою мать! Хорошо. Ой, я тоже хочу на это посмотреть. Да, мы все поиграем. Ты видишь, что происходит? Вы поиграете ночью. Ты видел, ты только затянулся и сразу начал кашлять. Знаю. Пора бросать. Легко тебе говорить. Ну, я здесь могу остаться еще часа на 4. Да ну нахер! Ладно, если хочешь, чтобы я ушел, прикрой линзу.